вот многие специалисты, и психологи, и специалисты, почему-то сосредотачиваются на инструментах, начинают рассказывать, я сертифицированный тренер, я то могу, я то могу. Людям плевать, кто ты. Когда у человека начинается рак, он бежит ко всем для того, чтобы его вылечили. Ему все равно на дипломы. То есть он идет к врачам сначала, врачи говорят, все, иди могилу заказываем на кладбище. Он бежит тогда э, к этим бабкам, потом он бежит в Германию, там правильно? То есть человеку все равно, каким методом, хоть ты молиться за него будешь, потом идет к бабкам, которые молятся, потом ездит по всем монастырям в мире, там еще иконам ставит. То есть инструменты это не важно. И вот сосредоточение на инструментах тоже не надо. Инструментов должно быть много, важен результат. И человек идет за результатом. Когда ты объявишь, что я решаю, например, если по грантам, я говорю, я вас сделаю бизнесменом за 6 месяцев, все, или за год, за год вы станете бизнесменом, я знаю, как это. И, ты, и, и, вот, и тогда человек понимает, что за год, за какую-то сумму денег, которую ты говоришь, он выходит на другой уровень жизни. У него дети после этого пойдут в другую школу, он будет ездить на Мальдивы отдыхать, он сможет не жить в Украине, например, или жить в Украине, наоборот. Вот. То есть, если ты говоришь, я с вас сделаю с нуля бизнесмена за год. Вот сколько за это человек готов заплатить? Много. Потому что ты его переводишь с разряда наемных рабочих, например, и ты говоришь, с наемного работника выйти в разряд бизнесменов полтора года. С селф с приватного предприемца, вы, я вас вывожу за 9 месяцев в бизнесмены. Вот, и вы дальше при поддержке в следующие полгода, дальше вы становитесь бизнесменом без меня навсегда. Вот за это человек на, заплатит что угодно, потому что ты ему меняешь и статус, и жизнь, и ты тут можешь написать, вы только представьте, если вы перестаете, во-первых, ходить на работу, а во-вторых, ваша семья будет получать там а, а, в пять раз больше денег. Какие у вас возможности, сколько вы за это готовы заплатить? И, а вот тут у тебя уже инструменты, и гранты, и продюсирование, и психология, и эзотерика, то что хочешь. И свечки можешь ставить, и учить его. Вот, то есть тут уже все методы, вот как я сейчас принимаю. Я смотрю, как эти телки, я представляю их начальное состояние. Это бойцы с умом. Просто вот, там и реально есть по 120 килограмм, и женщины, которые не сидели рядом с мужчиной 15 лет. То есть там капец полный. То есть, тяжелее случая нету. И мне надо из нее сделать Золушку в платье. Вот я на себя беру 6 месяцев, мне для этого надо. То есть, и я по ходу смотрю, как ее обтесать. Что с ней сделать вообще, чтобы она получила результат? Вот точно так и ты. То есть вот это, то, что ты мне назвала, это инструменты для решения вопросов. Они еще могут другие прийти, инструменты. Но ты человека с точки А приводишь в точку Б. И причем ты говоришь, если ты бомж, живешь там в этом самом рядом с мусоркой, то чтобы вот так тебя вывести в бизнесмен, это 5 лет надо. Вот я же говорю, если вы наемный работник и никогда другим не были, это полтора-два года. Если вы близко к этому самозаняты, это вот полгода. А если вы были уже бизнесменом, и вам только вспомнить и определиться с нишей, и войти, это два месяца. Вот, но сроки должны быть. А инструменты какие хочешь применять? Еще добавить можешь добавить и то и то и то. То есть я тебя просто направляю, что у тебя а, должно быть не ниша, не инструмент, как ты решаешь. То есть ты вот все этими делаешь. То есть мы же приводим человека к другой жизни. Вот и деньгами и а, личностным ростом. Но это все надо просто в комплексе и поставить другую задачу. Вот и все. Вот и. А у тебя служение. Тебе надо. То есть у тебя должна быть идея. Вот у меня, как я делаю сейчас эти консультации, я себе когда-то сказала, у меня что я свой личный благотворительный проект. Украинцы, нация супергероев. И вот я усиливаю каждого человека, который со мной сошел. Я понимаю, что я за час меняю человеку жизнь. Это есть там сотни тысяч примеров этих. И, и есть у меня эти отзывы и все. То есть это моя личная программа. Чтобы человек дошел до этой стадии, вот этой консультации, он же прошел сколько этапов. То есть, во-первых, он со мной подружился в моей новой анкете, где у меня 5000 людей, которых я почти никого не знаю. Во-вторых, он должен быть активный. В третий, раз, в третий в день рождения он должен заметить это приглашение и прийти, и пройти определенные этапы. То есть это выборка пришла. И вот когда он пришел, и он провел час, он ушел другим человеком. Никто не уходит таким же, никто, потому что идет ответ на вопрос. И после меня уходят люди, которые уже идут вообще по другой линии жизни. То есть он мог идти по любой. Ну, те, которые идут под этот уклон, они до меня не доходят. То есть ко мне приходят, которые уже настроены на рост. Но я их не рост ускоряю, потому что я отвечаю на вопрос. Вот. То есть вот тут там много ж перед этим факторов уже, ну, когда дошел до меня, я свою функцию выполнила, запустила. А когда я это делаю, я отслеживаю, что со мной происходит, что в моей жизни, когда я вот этим занимаюсь. Вот тоже еще, вот тебе обратная связь. Смотреть на себя, на свое состояние на свою везучесть, на знаки. У тебя это как раз, господи, и жрица, и жрец, ты все это должна отмечать. Что если ты занимаешься вот этим, что у тебя в жизни происходит? Отслеживая, что свезет ли тебе, какие-то шансы тебе подпадаются, если ты вот такое делаешь. Если ты делаешь вот другое, у тебя как тоже, ты ж смотришь. То есть вот а как я пришла к этим консультациям. С 1 сентября вот я начала делать, то есть на двух анкетах, где 5, тысяч, 5, ну, ну, 5 на другой, 5-10 тысяч человек, каждый день я пишу приглашение на консультации это около 25 где-то человек, 30. Человекам я отправляю эти письма, из них соглашаются 2-3 на консультацию. С позиции общей это получается 2 в среднем консультации в день бесплатные. Я себе представила на год вперед, согласна ли я себе два часа в день отдавать в эту благотворительность, и что произойдет? И вот происходит какой-то, ну, во-первых, я пришла к этому, потому что я усралась, мне когда запугали про Украину, у меня там два сына сидят, я поняла, что там мне надо делать с кармой, она у меня и так, я всю жизнь мне ее отдаю, но тут я поняла, что надо усилия больше. Во-первых, я буду меньше сидеть переживать, когда я буду занята чем-то, да. Во-вторых, я эту карму чищу. Я там двое моих бродят, одному 21-23, вот, и они ж бродят по улицам. И что-то это, ну, просто с ума сойти. Я понимаю, что я что-то должна делать. Это номер один был. Второй момент я расписала. На листе а, доходы мои, я ж тут на Кипре оказалась, замуж вышла. Это надо новую систему строить пассивного дохода, как у меня было в Украине. У меня всегда 4-5 ручьев пассивного дохода. Тут я начала это делать то же самое. И вот я села эти 4 ручейка, записала. И я посмотрела, то есть у меня есть Алмазинар центр, сколько я с него имею, там за год такая-то цифра, вот, и сколько я туда сил вкладываю. Потом у меня есть личные консультации, потом у меня есть туризм, где я группы встречаю, я с этих посмотрела. И я поняла, что личные консультации, я там силы не трачу, и оттуда каждый месяц в среднем у меня там 300 евро приходит. Я поняла, что вот эту сторону мне надо усилить. Я себе взялась для того, чтобы раскачать этот поток. Я поняла, что я сначала поток бесплатный должна этот сделать, и потом он переходит в платный такой же. Как этот сделать бесплатный поток? Вот я себе придумала такой маркетинг, да? Вот эти бесплатные консультации, и за час я понимаю, что человек станет горячим контактом. Он из практически съели тепленького, это просто друг на Фейсбуке, ну это не посторонний человек, он же может про меня хоть что-то почитать, да. Вот, он переходит в горячий, то есть он переходит просто в почитателя, я понимаю свои качества. Вот, и из этих людей, то есть если два человека в день, это сколько? 1200, а, это 600 человек за год, например, 700. И все, из этих людей там уже... С такие возможности можно их и на Кипр в группы собирать и все остальное. Не говоря о том, что это лучшие из лучших людей на данный момент. Это те, которые доверяют миру. Это те, которые находятся в состоянии развития. Вот, и с которыми предлагают еще партнерство. И с этого у меня вышло, что вот у меня и книжку развивают, и публичный имидж мне делают. И сразу они меня подбили, потому что это психологи, давайте лекцию сделаем, я бы на нее не решилась. За 4 дня эти 50 человек онлайн у меня сидели, слушали, и сразу 20 записались на марафон, который я не продумывала. То есть ты делаем какой-то поток, и из него уже выплывают по ходу потребности, потому что каждый человек мне говорит, что ему еще надо. Вот, и, и потом вот с них мы уже понимаем, где потребность миру и в какую задачу нам решить, максимально приложив наши качества. Вот наши качества, для чего это важно, и что я тебе их рассказываю. Два остались. Как ты себя воспринимаешь и как тебя воспринимает мир. Ты себя воспринимаешь через 11. Это еще одна. Это вот как раз такая мужская, ты себя как мужчина, хотя у тебя внутри женская сколько а ты себя воспринимаешь по э, карта силы, а сила это выносливость, это тебе хочется напрягаться, еще один момент в поддержку твоих троек, двоих, перфекционизма, тебе нравится вот это работать, работать, напряжение, напряжение, то есть выносливость бешеная, И, а вот эта карта силы это смесь солдата с воином, это человек кризис менеджер, который пришел, капусту порубал, ушел, всех на места поставил и так далее. Который за счет выносливости, за счет силы, он не боится, не боится конфликта. Он идет в конфликт и разгребает все, что надо. Вот ты себя еще считаешь кризис-менеджером. Ну, это ты не будешь бояться человека вытянуть за шкирку из любой ситуации, то есть поможешь запросто. Вот. И в принципе мир тебя точно таким воспринимает. Вот, и мир тебя таким же воспринимает через эту 11, то есть ты силовик, то есть, ну, мужики на первый взгляд могут и шарахаться начать, вот, а пока они, не... а потом уже ты проявляется, все равно человек чувствует, что у тебя и жрица, и женственность, но первый взгляд это ты вот такой силовик, который решит любой вопрос, решала. 11 где-то решала. И решала тире спортсмены зарядку, может, тебе нравится делать, и, и что-то там, физические нагрузки какие-то, эмоциональные нагрузки, и моральные, то есть ничего не боишься. И поэтому ты вот такой работоголик и получается. Просто задача не загонять других в то же самое. Вот, чтобы тебе люди не, не, не бежали. Вот, потому что себя, пожалуйста, а других не трогать. Вот. Поэтому вот, такие, вот такой вот общий как, как, про, портрет. Когда человек понимает про себя, что у него внутри, что он должен сделать снаружи, вот, и он тогда понимает себя как инструмент, что проще, жизнь становится проще что ты уходишь от каких-то там, от религии, от того, что в детстве учили, кто каким должен быть. Никто никаким не должен, мы все как животные в, в джунглях, каждый сам по себе. И как жираф на крокодила смотрит, они друг друга считают уродами, ну просто. А мы вот такие вот все разные. И, и нельзя сказать, кто красивее, кто умнее. Ну как, бегемот или крокодил, ну шумы. мы. Вот, просто себя надо воспринять. Я такой, вот такие у меня есть достоинства. Вот, что надо усилить, то есть в середине горшка эти качества, которым ты можешь ходить как по роялю, усиливать себя. Снаружи это то, что а, ты должна проявить в мире. То есть, и вот как бывает же очень часто, кто с вопросами приходит, когда внутри одно, а снаружи тебе требуется другое. И вот тут у человека какой-то стопор. Потому что обычно до 40 лет живут во внутреннем контуре, его отрабатывают, то есть на него полагаются. А после это же уже надо реализовывать внешние задачи. И вот тут вот, когда человек, он себя по внутренним воспринимает, а внешние тут другие. Вот. И, ну, в принципе, у тебя тут нету какой-то там кардинальной разницы. вот, а, Потому что у тебя внутри духовная эта жрица, а снаружи верховный жрец. То есть ты с помощью интуиции у тебя запросто откроются энергетические каналы, когда ты будешь давать советы. Просто что ты себя воспринимаешь силовиком, а ты просто верховный жрец, который действует на энергетике. Твоя задача сидеть и ждать запрос. Когда к тебе пришли, ты даешь ответ. И, и, и у верховного жреца эта задача, вот, спозиционировать себя так, чтобы к нему стучались, и он отвечал на вопросы. То есть верховный жрец не имеет права вести себя на исходящих звонках. Он не может позвонить, сказать, так, быстро построились, вот это исправили, вот это. Он нет, ему все хорошо. Он ждет просто, когда ему вопросы придут. А приходят к верховному жрецу императоры, у которых есть войско, которые ведут уже людей за кем-то, им надо просто навигацию и понять, как это войско вести. Вот к верховным жрецам притягиваются вот эти вот четверки, которые предприниматели, у которых есть куча солдат, которые живут с другими, делая, как я, повторяя за мной вот. И которые они за собой этих ведут, но им нужны подсказки, как всегда великие полководцы, у них там были какие-то консультанты, ясновидящие, на, когда начинать бой, в какой момент, на рассвете, на закате, этот первый император шел всегда, бился на мечах, потом войско повторяло, это вот император, а верховный жрец сидит, вот это как старик Хатабыч, и дает советы. Вот. вот ты вот этот абсолютный верховный жрец, и ты должна тестировать пространство на запросы и максимально смотреть, что сейчас в мире востребовано. То есть максимальная помощь от тебя будет, если ты максимально будешь отследить, осредишь максимально востребованную тему. То есть ты должна вот так сидеть, как осьминог, и всеми своими восьми лапами чувствовать, чувствовать, что, знаешь, закинула тему, на какую больше отзывов. И вот то, что я за последнее время видела, это когда я выставила вот свое сообщение о том, что выйти замуж за 6 месяцев, ну это просто закидали комментариями, 50 комментариев просто... Вторая девочка, вот которую я себе перепостила, вопросы иммиграции, адаптации в иммиграции, 400 комментариев. Вот, то есть вот эти темы сейчас самые. То есть не просто грант получить, а как можно адаптироваться в иммиграции и стать там бизнесменом, например. Вот, уйти с этого, боль, самая большая боль, это потеря социального статуса. Вот это себе можно записать, Большей боли не бывает, то есть человек может голодать, но когда он уходит со своей ступени, на которой он привык, и когда директор завода должен там мыть эти делать массажи и быть среди дебилов каких-то там арабского происхождения, вот большей боли не бывает. То есть то, что ты ешь, это все равно. Можно перейти с икры на на хлеб и на яйца, это фигня. Но когда ты переходишь с директора завода мыть посуду, вот, и вот ты вот эту боль можешь закрыть и дать сроки, за какую ты это закрываешь. Это вот я тебе две самые большие боли. Это вот это женское здоровье, нереализованность. И женщины, так, в принципе, замуж для чего? Для того, чтобы три года передышки, не надо было там пахать, ебашить, вот это вот тяжелой работы. Мужчина тебя поддержит, прокормит. И через три года ты начнешь свой бизнес, свою работу. Это время передыхнуть, чтобы не грести все время. Вот, то есть это остановиться, есть поддержка, выучить язык и опять-таки выйти, выйти на эту ступень, в которой ты раньше была. Вот это самое ценное. То есть вот больше вот этой вот э, желания я не вижу ни у кого. То есть то, что когда я рассказываю, что я через ротори, приехав в любую страну мира, выхожу сразу в ту жировую прослойку, которая моя, и мне все равно, какие там придурки меня окружают, потому что я сразу общаюсь с, с этими замами мэров, жену президента, я уже знаю, я на сцену выхожу. Вот благодаря роторе, потому что я, ну я же готовилась к эмиграции 15 лет, я знала, что у меня есть общественная организация всемирная, у меня есть там статус, у меня есть язык. Я пришла и сразу стала президентом ротори клуба и плюс я себе, первое, что нашла мужа. То есть он меня кормит, у меня есть жилье, у меня есть спокойствие и время. И плюс через ротор я сразу получила статус. И с этого момента у меня старт быстрее, чем в Украине, может быть. То есть у меня есть и статус, и спокойствие. То есть из этого я уже себе и строю бизнес, и строю систему. И у меня сразу пошло куча бизнесов, куча направлений. И я их параллельно, как бы, они у меня цикличные делаю, и Выбираю беспрерывно, что лучше идет. На то я в этот момент силы. То есть, у меня каждые три месяца этап, например. То есть, у меня вот есть два раза в год встречи ротарианские. То есть я понимаю, что И я отслеживаю. Вот кажд... пять раз я их уже делала. Первый раз это минус был по деньгам, потом ноль, потом плюс, сейчас уже плюс на пятый раз, еще больше. И я вижу тенденцию. То есть я ими занимаюсь. То есть ну, я в них вкладываю силы там э, три месяца до встречи, у меня потом есть у меня цикличность, вот сейчас я веду марафон, потом я буду делать встречу, и я все время смотрю эффективность моих вложений и как народ реагирует. Есть у меня направление с арт-центром, туда бесполезно силы вкладывать, там у меня работает объявление, и там у меня, ну, главное, на самоокупаемости, то есть нет смысла проводить мероприятия, потому что это копейки, это никому не надо. Вот. То есть вот такие вот дела. То есть и а потом получается да, да, вот такое. То есть это... все в цикличном. Да. Сейчас, одну минутку. Телефончик, хорошо. Алло. Так, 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 шо, вот это я тут пошел поток. Видишь, какой. Давай обратную связь. Что тебе как бы зашло? И что, что может, еще есть какие-то вопросы? Э, Лена, обратная связь. Вопросов нет. Вопросы, может, если будут э, позже. Потому что информации очень много, но я честно скажу, на свои ключевые вопросы я ответ получила. Мне uh -huh. очень понравилось, что ты вот действительно ты объясняешь, я себе прям законспектировала простыми и понятными для меня категориями, что ты рисуешь те картинки и ассоциации, которые доносят мне не просто слова, а я отлаживаю смысл и оно у меня остается. А не просто «Вау, как красиво сказала, какая я молодец. Вот то, что для меня это было важно. И ты действительно, я прям почувствовала, а ты потом это озвучила, что ты как телевизор, который показывает мою реальность. Я, я прям себе записала, блин, как, как вроде в телевизоре я себе смотрю, знаешь. Очень многие слова отзываются. Я тебе даже больше скажу, у меня же есть канал «Баба Яга в Польше». У Меня всегда спрашивают, а почему «Баба Яга»? Да говорю, потому что к бабе-яге приходят, когда уже жопа, и надо решить эту проблему. Это я чувствовала. А, но э, как? Ну вот теперь я понимаю, почему это так работает. То есть, как ты говорила, на интуиции я пришла к этой бабе-яге, а не трабл-шутеру, либо решателю. Но э, действительно, приходят решения нестандартные, такие, вот которые, как ты говорила, проводки. И я не знала, почему это так. Сейчас я понимаю, почему это так. И мне очень понравилось, вначале, когда ты начала говорить о многоканальности, но ну, я не была совсем с тобой согласна, потому что я как маркетолог отслеживаю некоторые моменты. Но ты действительно переориентировала меня с инструментами, и методов в что-то другое. Сейчас у меня стоит задача, как правильно себя назвать. Потому что словосочетание Баба-Яга, которое много инструментов, не все понимают. Ну, а там же куча всего, и гранты, и продюсер, и, ну, не важно, какой клубочек я сплету для человека, важно, что он решает его проблемы. И вот, вот это вот, скажем так, ты мне подсветила, я теперь понимаю, куда грести. И у меня есть фонд благотворительный, Англобуа. Сейчас я поняла, mm -hmm. как его развивать, и до этого, я думаю, я его оставила на Март. Вопросы, как его развивать, это были у меня вопросы на Март. Ты мне дала ответы, я себе законспектировала. Не поверишь, я покажу. Вот это угу. все, что я конспектировал, да. что мне надо делать. То есть, это одно, вот вторая тетрадка. У меня разные тетрадки с разными задачами. И вот третье это все, что ты Ух мне ты. говорила, и себе разбила. Я тебе безумно благодарна. Это просто, ну, наверное, мне не получится сейчас передать все те эмоции, потому что действительно мозг работает внутри, и сейчас он боится понимаешь потерять то что споймал вот это эфемерный запах я сейчас его ловлю ловлю пытаюсь не забыть но очень классно что эфир записали и я смогу да -да -да. И слушать и конспектировать вылавливать дальше свои ответы четко понятно просто боже ты шикарный оратор ты круто доносишь смыслы ну честно я, я не ожидала такого разбора я себя ожидала ну, ну а тут Просто, просто в ахуе, прошу прощения, можешь запикать <соценно> Спасибо тебе, Лика. Ну, если, если будет у тебя желание, напиши мне в WhatsApp отзыв какой-то. Я собираю все-таки отзывы. Этего. Ты до завтра, например, это даст смыслишь, оно у тебя структурируется. И тогда это самое, да. Вот. Ну, ты видишь, это канал пошел, я час не могла остановиться, потому что я вижу, какие пункты и по каким надо тебе э -э донести вот это вот все это самое. То есть, ну, опять-таки, от меня не зависит. Ну, потому что еще ты верховный жрец, мы с тобой два верховных жреца поговорили, и поэтому и зашло прекрасно. Спасибо да. тебе огромное. Мы и так инвестировали кучу времени в меня. Ну, я думаю, что будем на связи, отзывы обязательно запишу. Спасибо, обнимаю тебя. Да, да, на связи, конечно. Все, хорошо, пока. Спасибо. Спасибо. Пока.